Ну вот, коробки я делаю сам. Купил картон, он 1,25 на 2,50. Такие листы, 150 рублей, Т-24 стоит. Ну, получается, у меня коробка там выходит 75 рублей, потому что из одной этой штучки две коробки, ну, еще можно маленьких понаделать, они, получается, у меня бесплатно. Я так вот замерил свою эту продукцию, разметил ножичком, все нарезал. И сейчас буду просто укладывать и нарезать, сколько мне надо. Насколько это выгодно, я не знаю, потому что минимальный заказ 100 коробок. Ну, куда мне нахрен 100 коробок того, что я не знаю, что попрет, то не попрет. А чтобы еще дешевле было, там вообще 1000. Так это мне надо помещение какое-то еще делать, что ли, строить, чтобы это все туда укладывать. И вдруг это не попрет.